Вот здесь стоит клипса, она идет туда, в металл сверху. И из-за того, что вот там она обламывается, вот ее видно, вот это все начинает ужасно тарахтеть. Сейчас закрепили через хомут, просверлили снизу, напрямую соединили хомутом. И все стоит четко. А так, как погремушка тарахтела по всему корпусу на мелкой кочке и по трассе даже.